Привет, ребята! И сегодня я у Катюшки в гостях. И здесь собаки и реакция огурцов на собак. Просто собаки собрались. Ну, на. Просто чисто партнеры смотрят, как достают вкусняшку. И этот пытается. Ой, аккуратно. На. Пытается. Опа. Ой, это. Тихо. Идем дальше. Идем. Ай-яй-яй. Что делаешь? Какие они хорошенькие на холме стоят. Так, показываем. Так, каждый. Ова. Так, смотрите. Можно любому показать. Они будут смотреть. О, кувыркон. Ой. Давай. Ой. Давай. А, ну ты не умеешь. Давай. Ца-ца. Понятно. Только кувыркина. О. Так, давай. Огурец опущу низко. Еще ниже. Пытается достать. Просто схватила такая с полета. Просто с полета. Все прыгают. Просто опустили ниже. Посмотрите. Просто выхватывает. Очень тяжело держать одной рукой. Давайте, прыгайте. Мне кажется, высоко для них. Пытаются. Давайте еще ниже. Ну это уже все, это максимум. А ты что не попадаешь? Вот по горе. Давайте. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.